Привет! Вы на канале ProCuber, и в этом видео я расскажу о кубиках из семейства Valk, начиная от самого старого и первого Valk 3, на котором был установлен мировой рекорд, и заканчивая анонсированным, но не вышедшим официально Valk 5, а также поведу о не самой лучшей стратегии выхода кубов из уже ставшей премиальной серии Valk. Рекомендую смотреть от начала и до конца, чтобы понять все, что я буду говорить. А также не забудь поставить лайк под этим видео, подписаться на канал, если еще подписка не оформлена, и нажать на колокольчик, чтобы получать своевременно уведомления о выходе новых видео. Тебе надоел старый куб или просто хочется чего-то нового? Любимый ган съела собака? Не беда, у классных ребят из проекта speedcubes.ru можно найти все, что угодно в любом ценовом диапазоне, от дешевых до ультрадорогих профессиональных и коллекционных головоломок. Они варятся в теме головоломок и спидкубинга уже более 7 лет и разбираются в этом очень хорошо. У них самые низкие цены на основные ВЦ головоломки, а также быстрая доставка. Доставляют не только по России, но и в любую страну мира. А для моих зрителей действует специальный промокод на 10% скидку при покупке от 500 рублей. Для жителей Петербурга работают два шоурума, в которых можно ознакомиться со всем ассортиментом и пощупать головоломки лично. Профессиональные консультанты помогут подобрать головоломку под абсолютно любой запрос и в итоге сделать правильный выбор. А еще они организовали свою школу спидкубинга в Петербурге для новичков. Первое занятие бесплатное. Поддерживают разные движухи, такие как региональные встречи, организуют соревнования, а также ездят в Китай к производителям головоломок, чтобы не только быть самим в тренде, но и держать в курсе нового своих покупателей и следовать в ногу с прогрессом по миру головоломок и спидкубинга. Valk 4×4. Наконец-то он вышел. Много месяцев прошло с его первого упоминания, наверное 4-5. Я тогда впервые узнал про него и рассказал в одном из видео, но по ощущениям это была целая вечность. Почему-то Mafang всегда очень сильно тянут кота за хвост с выпуском новых кубов. У меня целая аналитика по этому вопросу, и я расскажу о ней чуть-чуть позже. Я не знаю, с чем связаны такие серьезные задержки, но надеюсь, что они были вынужденными и с кубом все будет окей. Первое упоминание было, кажется, от самого Матса Валка. Он поделился фоткой в инстаграме и написал, что крутит на прототипе Valk 4. Но, по-моему, он и по сей день собирает на прототипе Valk 4, который у него уже, судя по всему, где-то полгода. И, как сказал сам Матс Валк, он себя очень хорошо проявил. Характеристики. Кубик Valk 4×4 имеет размер 60 мм. Для тех, кто не понимает, что это значит, объясняю. Большинство кубов 4×4 раньше делали 62 мм. Это был стандарт рынка такой. Вначале кто-то так придумал, оно прижилось и пошло, но он оказался не самым удобным. И в итоге спустя некоторое время производители начали делать версии мини 60 мм. А сейчас размер 60 мм закрепился и вовсе теснит 62 мм кубы. Этот размер оказался удобнее для всех, для тех, у кого большие ладони и для тех, у кого маленькие. Я всегда предпочитаю кубы размера мини, поскольку сборка на них гораздо удобнее, держать легче, крутить приятнее, руки меньше устают. Предыдущий кубик Mafang Vukuye как раз был 62 мм, а после, спустя долгий промежуток времени, появился Vukuye Mini 60 мм. И даже четверка от GAN имеет размер 60 мм, и вот теперь Valk 4 тоже будет 60 мм. Я лично для себя выделил 5 явных отличий Valk от Vukuye. Первое и самое главное — это уменьшенный размер. Версия мини кубика 4×4 это прям как бальзам на душу, потому что крутить кубик, который великоват для рук, это все равно, что носить одежду не по размеру. Ну, неудобно же. И вот Mafang сообразили и сделали. Я уверен, что очень много довольных этим. Потому что в спидкубинге становится с каждым годом все больше и больше детей. И очень важно делать кубы версии мини, потому что нельзя терять потенциальных покупателей. Почему другие так не делают, я не знаю. Mafang в этом плане дальновиднее всех. Да и вообще уменьшение физического размера куба с увеличением количества граней — это естественный эволюционный процесс, так скажем. Не знаю, замечали ли вы такую закономерность, но чем больше куб, тем у него меньше деталька. На двойке получаются самые большие элементы, на тройке уже немного меньше, на четверке еще меньше и так далее. Следующая особенность, которая для меня важна, но уже немного меньше, это магниты. Все мы знаем, что магниты лучше всего себя проявляют в больших кубах, то есть чем больше куб, тем сильнее ему нужны магниты, чем меньше куб, тем меньше нужны магниты. В
кубиках 2 на 2 и 3 на 3 магниты это скорее тренд, а вот в кубах больших размеров это уже необходимость. Объясню почему так. Чем больше кубик, тем в нем соответственно больше слоев, это очевидно. А это значит, что внутренние слои будут хуже срезать углы и будут сильнее заедать в силу своего строения. Это может приводить к распаду кубика на детали, а магниты в умелых руках стабилизируют кубик, подчеркну именно в умелых руках, и становится собирать чуточку приятнее, но при этом цена вырастает где-то на 30%. Еще одна прикольная история, связанная с кубиком Вукуе. Суть в том, что когда вышел этот кубик, тогда же начали появляться магнитные кубы, а популярные американские магазы смекнули тренды и начали делать кастомные моды четверок, пятерок и не только. И все мировые рекорды были установлены на этих самых кастомных кубах, которые были сделаны на основе обычных Мафанг Вукуе и Мафанг Вушуанг 5 на 5. Это мне кажется очень забавным фактом. Следующая особенность это вес, а именно уменьшенный вес. Кубик 4 на 4 весит примерно в 1,5 раза больше, чем 3 на 3, а сборка занимает где-то в среднем в 5 раз больше. Руки устают, и поэтому каждый грамм на счету, а чем меньше кубик будет физически, тем меньше будет и вес соответственно. Цветовая схема этого куба очень хороша, одна из лучших цветовых схем среди вообще всех кубов. Цвета хорошо различимы, невозможно спутать даже при плохом освещении, и нет дурных кислотных оттенков, как это бывает на каких-то других кубах. Внутреннее строение из праймари пластика. Многие считают, что это делает кубы быстрее и плавнее, но лично я не уверен в этом на 100%, возможно это и правда. Кстати, это делает кубик еще и сложнее в производстве и соответственно дороже. Больше всего в плане кручения, на мой взгляд, решает настройка, притертость куба, смазка и так далее, поэтому каждый сам выбирает, что ему по душе. Раньше кубики Valk как-то были проще, в них не было понтов. Праймари пластика и магнитов было дешево, сердито и при этом конкурентоспособно по сравнению с Мую и Ган. Чем больше выходит версий, тем производитель сильнее отдаляется от народа, что ли. Разрыв в цене с тем же самым Ганом становится все меньше и меньше. Вот вспомните, самый первый Valk 3, на котором был установлен мировой рекорд, он был довольно недорогим. А потом вышел Valk 3 Power, он стал в 1,5 раза дороже или около того. Как вы считаете, какой кубик лучше, Valk 3 простой или Valk 3 Power? Напишите в комментарии, мне очень интересно узнать ваше мнение. Valk 4 изготавливается в 3 цветовых вариантах. Черный пластик, белый пластик, конечно же цветной. Куда без него. Но тут не все так однозначно, как кажется. Как я понял, получается всего будет 5 разных версий. Из черного, белого и цветного пластика со стандартными магнитами, наверное имеется в виду слабыми, получается уже 3 штуки. И 2 версии из черного и цветного пластика с сильными магнитами. Вот еще 2 версии, итого получается 5. Я бы себе, наверное, хотел из цветного пластика с сильными магнитами. Для производителей я вижу в выпуске этого куба одни плюсы. Они сделали огромный медийный толчок для своих кубов, а именно серии Valk. Мало того, что у Valk'ов и так уже сформирована армия фанатов, так и еще и сам Mats Valk своим лицом пиарит этот куб, устанавливая разные рекорды на нем, ну или просто показывая хорошие результаты. Небольшими силами на основе супер успешного кубика Вукуе 4 на 4 они сделали новый кубик 4 на 4 и дали кубу новое название, тем самым сделали крутую рекламу. Правда, куб стал немного дороже. Еще, кстати, обновилась упаковка у него, точно такая же, как у Valk 2 на 2. Черный пластиковый кейс с прозрачной крышкой. У меня есть такое наблюдение, что все новые Valk'и, которые вышли в последнее время, а именно 2 на 2 и 4 на 4, сделаны на основе успешных кубов Mafang или X-Men. X-Men это подбренд Мафанга, делает очень крутые кубы, но не такой медийный, как Valk. У X-Men есть такой кубик 3 на 3 X-Men Tornado. Он был выпущен, насколько я помню, до Valk. Он мне не попадался в руки, но есть ощущение, что Valk был сделан на его основе с небольшими косметическими и конструктивными изменениями. А потом, когда вышел Valk 3, спустя некоторое время Mats Valk установил мировой рекорд 4,74 секунды. И в этот момент я уверен, что очень сильно взлетели продажи. Спустя какое-то время появился тренд на магнитные кубы, и Mafang то ли обкатывали свои кубы, то ли не решались магнитить до завода, но так и не сделали магнитную трешку. Спрос был настолько велик, что магнитили все, кому не лень. Даже я сам магнитил на заказ, и получалось очень даже круто. А сейчас, спустя миллион лет, они решили перевыпустить кубик, замагниченный уже на заводе. Я просто не понимаю, зачем спустя столько времени, когда уже все перемагнитили друг другу кубы, когда и так с сильным опозданием был выпущен кубик Valk 3 Power M, вроде еще как бы обещали выпустить Valk 3 Elite M, вы вообще про него помните?
Какой-то из них должен был быть со сменными магнитами. Я, конечно, в своем видео в тот раз раскритиковал идею про сменные магниты, но это же не повод отменять этот кубик. Кстати, новый Valk 3M по сути не изменился. Внутри нет деталей из праймари пластика. Лишь добавились магниты и сменилась упаковка, примерно как у Valk Power M. И тут у меня тоже вопрос, почему у нового куба упаковка как у старого куба? Я вот хочу, например, всю серию валков, чтобы все были в одинаковых красивых пластиковых прозрачных боксах, но нет. В общем, опять непонятно, мафанги что-то там намудрили. Меня очень сильно раздражает тормознутость мафанг в выпуске новых кубов, это просто ужас. У них все время от анонса до релиза проходит неприлично много времени. Наверное, не совру, если скажу, что по полгода или даже больше. Людям очень сложно так долго быть в ожидании, они успевают забыть и устать. Неужели недавно анонсированный Valk 5 официально будет продаваться только через несколько месяцев? Надеюсь, что чуточку побыстрее. Кстати, одно из первых упоминаний про Valk 5 было в инстаграме у Макса Парка. Мафанг ему отправили прототип Valk 5, и он, судя по всему, ему очень пришелся по вкусу. А еще Мафанг повесили у себя в фейсбуке объявление, что готовы отправить прототипы кубика 20 лучших спидкуберов мира по 5 на 5 по версии чемпионата мира. Но откликнулись всего лишь 5. Среди них точно Макс Парк, кореец Сён Хюк Нам, наверное, сам Мац Валк, куда же без него, и, возможно, Феликс Земдекс. И замыкает эту пятерку не самый профессиональный спидкубер, а ютубер с Тайваня с никнеймом Марукуб. Почему-то у меня нет сомнений, что Valk 5 был создан по образу и подобию кубика Мафанг Вушуанг, потому что он несомненный лидер в пятерках по всем показателям. На нем были установлены все мировые рекорды с самого выхода этого кубика, и не нужно изобретать велосипед. Скорее всего, в новом Valk 5M нас ждут само собой магниты, праймари пластик, внутреннее строение, новая упаковка и, как следствие, чуть более высокая цена. Кубик будет очень хорошим, и скорее всего все топовые спидкуберы сразу на него перейдут и посыпется новая череда мировых рекордов. Мне очень важно понимать, что вам нравятся мои видео, мои знания и опыт вам полезны. Каждый лайк и комментарий мотивирует меня делать все более интересные и классные видосы, стараться и выкладываться на полную мощность. Поддержи меня лайком, комментарием и подпиской на канал, а я продолжу делать классные интересные видосы на тему головоломок и спидкубинга. Также не забывайте, что всегда можно предложить идею для новых видео в комментариях. А больше контента от меня можно найти в моих соцсетях по ссылкам в описании или на моем втором канале.